поддерживает. Но не давайте себя обмануть. То, что мы делаем сегодня, мы делаем ради Скайрима и его народа. Вырвав заразу этого мятежа, мы снова сделаем страну единой. Приготовиться! Все за мной! За Империю! За Легион! Не теряй бдительности. Рано или поздно. Yeah!
вместе, и знамя победы ты его сквозь окно пронеси. Рубайся, рок печал, раскаленный как металл, наконец-то наш главный час настал. Дайте правды, я молил, а теперь его испил. Под свои знамена всех на злом собрал. Никогда не знаешь, когда псы Ульфрика вздумают напасть. Звенят гимнами в вашу честь. Уничтожив изменников, вы доказали никчемность их дела и доблесть ваших сердец. Жители Вайтрана навеки у вас в долгу. Но Ульфрик на этом не остановится. Нет, он будет и дальше бить по всем истинным нордам, не изменившим империи. Он будет по-прежнему сеять раздоры и хаос везде, где только сможет. И потому мы, каждый из нас, должны и дальше гасить этот мятеж, чтобы гибель наших братьев не пропала зря. Не позволим запятнать нашу доблесть, оставив этих кровожадных зверей охотиться в наших землях. Моя благодарность и мое благословение с вами, солдаты! За Вайтран! За империю! Да! Ура! Спасибо тебе за все, что ты для нас делаешь. Для меня будет честью, если ты решишь поселиться в Вайтране. Поговори с Провентусом, он распорядится. Если ты не против, меня ждет мой город. Ты еще дышишь? Мне казалось, тебе точно крышка. У меня на счету точно больше убитых, чем у тебя. Я считал. У тебя все еще звенит. Жалость-то какая. Надеюсь, это пройдет. А у тебя тоже все краски стали ярче. И все как будто крупнее. Странно. Да хранят тебя боги в битвах, друг.